Квартира предназначена для прекрасной, замечательной творческой семейной пары и котика, и попугая. Квартира получилась достаточно функциональная, воздушная, просторная. Получился интересный стиль, микс, где мы сочетали лофт, классику, элементы Прованса. Изначально стояла задача сделать квартиру яркой, то есть мы не стеснялись использовать яркие цвета. Меня зовут Леонид, мы находимся в нашей квартире. Мы хотели купить квартиру несколько этажей ниже, но такой же планировки. Мы обратились к Варваре и сказали: Варвара, у нас тут за окном дом прямо в окна, что делать? Значит, Варвара нам нарисовала очень красивый дизайн, так, чтобы этот дом никогда не видеть. И тут появилась эта квартира. Очень много мы от этого дизайна оставили. Теперь, правда, можно смотреть поверх того дома, потому что он сильно, наш этаж сильно выше. Квартира сделана из трешки, она превращена в двушку, объединена кухня с гостиной, отдельной комнатой является спальня, есть гардеробная, которая получилась из коридора, который был по плану, квартира была свободной планировки. Есть камин, потому что это последний этаж, и было отверстие на крышу, и оно было даже запроектировано каким-то образом. Хотелось, чтобы квартира была максимально просторной. Здравствуйте, меня зовут Варвара Филатова, я архитектор. И сейчас мы находимся в квартире, реализованной по моему проекту. Квартира расположена в жилом комплексе на севере Москвы. Квартира расположена в новостройке, в новом жилом комплексе. Общая площадь помещения около 74 квадратных метров. Планировку здесь мы согласовывали официально. Изначально квартира была трехкомнатной, но заказчики хотели больше пространства, чтобы можно было принимать гостей и чтобы вообще было больше воздуха в помещении. Поэтому мы объединили зоны кухни, гостиной и кабинета, но при этом задача была все-таки дать возможность кабинет отделить, поэтому мы сделали трансформирующуюся стеклянную перегородку. Хозяин квартиры любит стиль лофт, его супруга очень любит классику, немножко с отсылкой в Прованс, поэтому у меня была задача совместить эти два стиля. Также было задание сделать гостевой санузел, в нем расположить прачечную и сделать основную ванную комнату, чтобы обязательно в ней находились ванна и душевая кабина. Важным пожеланием было размещение вместительной гардеробной. Вместо коридора мы сделали как раз гардеробную комнату. Единственное, что глобально мы поменяли в этой планировке, коридор, который предполагал заход в разные помещения, мы его отнесли к зоне спальни и организовали там гардеробную. Безусловно, главная фишка этого помещения – это настоящий камин дровяной, который можно зажечь в холодный зимний вечер. Основной фишкой жилого комплекса являются камины на последних этажах. Собственно говоря, данная квартира расположена на последнем этаже комплекса. Здание проектировал финский архитектор, и именно по его пожеланию, даже по настоянию, скажем так, он говорил, что он не может представить себе дом без камина, поэтому предложил и воплотил, собственно говоря, настоящие камины. То есть мы это не придумывали сами, это было заложено изначально в проекте. Также мне очень интересно было использовать антиквариат, то есть существующую мебель заказчика мы должны были вписать в интерьер. Комод, буфет, который находится на кухне, фортепиано. Также мы перетянули диван, освежили, сделали его ярким. И тоже еще одной из ключевых историй, я считаю, трансформирующую стеклянную перегородку в стиле лофт. Она тоже так достаточно эффектно вписалась в интерьер. Изначально стояла задача сделать квартиру яркой, то есть мы не стеснялись использовать яркие цвета. Основным акцентом в гостиной является стена цвета морской волны. Кстати, мы очень долго подбирали, согласовывали этот цвет, потому что он любимый у заказчика, и мы выбирали его из нескольких вариантов синего. В итоге пришли к тому, что всем понравилось. Достаточно яркая кухня, то есть мы сознательно использовали синий же, опять же, цвет, потому что заказчики считают, что синий цвет отбивает аппетит немножко, да, то есть вроде как это полезно для поддержания фигуры, но при этом разбавили его стеллажом винного цвета, который тоже является таким акцентом. Добавили горчичный цвет в виде консоли под телевизором, каких-то аксессуаров, подушечек.
И все это на фоне таких жемчужных, светлых стен. И самым ярким, наверное, помещением является основная ванная комната, потому что она такая желтая, жизнерадостная, отделана плиткой, и еще там мы использовали керамогранит терраса. Квартира получилась яркой, жизнерадостной, уютной. Говоря, задача выполнена. Мы находимся в прихожей нашей квартиры. Такое достаточно компактное помещение. На полу керамическая плитка, что практично, и теплый пол. Панно из плитки сделано в классическом стиле, который так нравится хозяйке квартиры. Слева от меня шкаф для верхней одежды, он же зеркальный шкаф, то есть он несет в себе функцию зеркала, расширяет пространство, ну и также можно посмотреться на себя перед выходом. Украсили стену постером Кандинского, но это не просто постер, это тоже такая фишечка, она закрывает у нас электрический щиток. Пуфик для того, чтобы переодеться. И в зоне прихожей, или рядом с ней, у нас расположен компактный гостевой туалет. В нем же мы расположили также сушильную стиральную машину и хозяйственный шкаф. Сейчас мы находимся на кухне. Здесь у нас высокие шкафы. Мы специально выделили всю зону встроенной техники в отдельную стену. То есть микроволновка, духовка. Обязательной опцией было расположение винного шкафа и винного стеллажа, где мы видим очень много разных интересных напитков. Задача была вписать уже существующий холодильник в общую концепцию. Далее у нас здесь основной, наверное, акцент на кухне – это винный стеллаж для разных аксессуаров, но он несет в себе не только эстетическую функцию, мы также сделали его для того, чтобы визуально и зонально отделить кухню от прихожей. Основная поверхность кухни у нас свободна от высоких шкафов, то есть композиция нижние шкафы и верхние шкафы, такая классическая, симметричная, с стеклянными шкафами, с ручками, с филенками. Поскольку заказчики очень любят высокие технологии, мы использовали керамическую столешницу с встроенной интегрированной варочной панелью. Вот у нее здесь находится пульт управления, фартук кухни из стекла. То есть мы здесь очень достаточно удачно и эффектно совместили классический стиль, такой немножко с элементами Прованса, и вот современную вот эту историю с технологичной столешницей. Когда мы принимали решение насчет обеденного стола, решили не делать традиционный стол, а сделать барную стойку, причем не стационарную, а с возможностью отодвинуть ее от окна. То есть она, в принципе, сделана как стол, но если приходят гости, стойка отодвигается, и здесь можно разместить достаточное количество человек. Стол выполнен из слэба дерева, то есть такой достаточно эффектно в стиле лофт, как раз то, что так любит хозяин квартиры. Еще одна основная фишка помещения кухни – это антикварный буфет, который тоже уже был у заказчика, и мы его вот так вот вписали в интерьер. Так, и далее мы переходим в гостиную. Итак, рядом с антикварным буфетом у нас расположен настоящий дровяной камин. Он врезан в стену, потому что мы посчитали, что выдвигать его в гостиную не стоит, поскольку помещение такое достаточно не широкое, чтобы он не съедал пространство и к нему был хороший обеспечен доступ и вид. Стена, как основной акцент гостиной, цвета морской волны. На контрасте к этой стене мы расположили консоль горчичного цвета, над ней телевизор. Далее раздвижная перегородка, которая отделяет гостиную от кабинета, стеклянная в стиле лофт с таким интересным фактурным стеклом. Здесь у нас живет прекрасный попугай. Диван мы перетягивали под цвет стены, чтобы был тоже таким ярким голубым, и подчеркнули его подушками.
тоже, чтобы цвета в интерьере перекликались, то есть горчичная подушка к консоли, и вот такая красная подушка у нас где-то откликается винному стеллажу на кухне. Переходим в зону кабинета. В кабинете мы расположили стол для комфортной работы 2 человек. Причем расположили его так, чтобы открывался красивый вид на Тимирязевский парк. Далее в пространство кабинета мы вписали существующий уже шкаф заказчика, его фортепиано, то есть хозяин квартиры играет на инструменте. И также еще один антикварный предмет – это часы. И теперь мы переходим в зону спальни. Главный предмет в спальне – это, естественно, кровать. Ее мы делали на заказ с удобным ортопедическим матрасом. За кроватью мы выделили акцентную стену, выделили ее другим цветом. И идея заказчика, который у нас очень любит технологии, было использовать вот такие световые панели, которые реагируют, опять же, на Алису, меняют цвет, меняют цветовые режимы. Шикарный вид из окон здесь присутствует тоже. Для хозяйки квартиры мы предусмотрели косметический стол и высокий платяной шкаф. Здесь же хотелось еще сакцентировать внимание на том, что основной свет в квартире сделан как закарнизная подсветка, то есть заказчик не хотел никаких люстр. Встроенные светильники мы использовали только в ванных. Далее мы проходим в гардеробную. Гардеробная отделена от спальни шторами. И при том, что само по себе помещение достаточно компактное, мы разместили здесь максимально возможную удобную систему хранения. Много-много разных полочек, ящичков. И поэтому для 2 человек она получилась достаточно вместительной. Также мы сделали здесь трековое освещение с общей подсветкой, рассеянным светом и направленными вот этими спотами, которые как раз очень выгодно подсвечивают все полки. И сюда же мы спрятали короб под камин в гостиной. То есть в гостиной мы камина не видим, но сама топка у нас спрятана именно в гардеробной, как технический такой аспект получился. Вот. И теперь мы проходим в ванную комнату. В ванной комнате мы расположили все необходимое по требованиям заказчикам, то есть и ванна, и душевая кабина. Лично я очень люблю это помещение, потому что оно такое солнечное, яркое, то есть здесь же такая желто-горчичная плитка и достаточно вот модная, актуальная уже несколько раз керамогранит терраса. Также мы подчеркнули это все на контрасте черными смесителями, черной фурнитурой. Получилось такое интересное камерное пространство.